Very good. You see that knowledge and practice. Knowledge without practice does not transform you. And practice without knowledge makes you a follower, not a seeker. Знание и практика должны идти рука об руку. Если есть знание, но нет практики, то это знание, само по себе знание никак нас не поменяет. А если есть практика в отсутствии знания, то это просто человек, который слепой последователь. Did you understand that? Now tell me, which one is greater, knowledge or practice? Теперь ответьте, Гуруджи, на вопрос, что важнее, знание или практика? So a student asked, the master, which one is greater, knowledge or practice? The master said, practice is greater. What about the knowledge? Knowledge is neither small nor great. Knowledge is knowledge. Knowledge never changes. Ученик спросил учителя, что важнее, знание или практика. Ответ был, что практика важнее. А что же насчет знания? А знание, оно не может быть ни большим, ни маленьким. Оно является знанием само по себе, и оно не меняется. I know Dennis and I don't know Ned Dennis. So tell me which one is small, which one is great. Nothing is small, nothing is great. Если Гуруджи знает, например, кто такой я и не знает меня, то и то, и другое несравнимо, не является то меньше, а то больше или наоборот. Are you understanding? Similarly, when I know peace and happiness are my essential nature, I think, speak, and work behind all of them is the peace and the happiness which I know it. When I know it, no problem. Because I don't know it, I live in ignorance. Hence, I have to do the practice. Если я знаю о том, что моя истинная природа это мир, любовь и счастье, то все мои действия, все мои мысли и речи, любой способ выражения диктуется этими миром, любовью и счастьем. А если я этого не знаю, то тогда я живу в неведении, и следовательно, мне нужно выполнять практики для того, чтобы избавиться от неведения. Did you get it? When the mind is settled in the knowledge, we don't require any practice. When the mind is not settled in the knowledge, then the mind, what happens? The mind starts wandering. It breaks up the connection, it connects again like it happened to Svetlana. Когда ум пребывает в знании, то ему не требуется никакая практика. А когда ум не пребывает, постоянно не пребывает в знании, ум блуждает, он то присоединяется к этому знанию, то теряет связь. Точно так же, как только что Светлана теряла с нами связь,
так и наш ум иногда теряет связь с нашим, с истинным я и с истинным знанием. So when you are disconnected, your mind is disconnected, your mind remembers that I have to reconnect it again. That is one quality of a seeker. Но когда ум теряет эту связь, то он также помнит, что нужно эту связь возобновить. И это есть одно из качеств искателя. We are going to talk today about karma. And once you are clear about this karma, means action, then 90% of your suffering will come to an end. Сегодня мы поговорим о карме. И когда у нас будет очень ясное понимание кармы или же действий, то тогда 90% наших страданий исчезнут. When you think, when you speak, when you perform physical action, they are all under karma. Когда мы говорим, когда мы делаем что-то, выполняем какие-то физические действия, то все это результат кармы. I see you. Mind says I like you. I don't like you. So deeper inside that thought is also karma. Когда мы кого-то видим, и в глубине где-то наш ум говорит, что он мне нравится или он мне не нравится, то это тоже следствие кармы. And when mind says I don't like you inside, which you do not know, but my physical gestures also changes, that is also karma. И когда ум говорит, что мне не нравится что-то, это выражается в каких-то внешних жестах, выражениях, то это тоже карма. So at the level of the mind, these impressions are accumulated days after days and creates a cycle. Эти впечатления накапливаются день за днем и создают цикл. When you say I am in anxiety, I have stress, I have frustration, I have fear, they are also karma in our daily life. How many times you say it? Когда мы говорим, что у меня стресс, беспокойство, раздражение, то это тоже все результат, следствие кармы. Are you understanding it? How many times you say I am stressed, I am in anxiety, looking at other person, you see, oh, beautiful couple. I don't have that relationship. That is also karma. Если мы видим, например, какую-то пару, которая, на наш взгляд, счастлива, и мы про себя говорим, что вот почему у меня нет таких отношений, это тоже карма. Are you getting it? That is why we need to be a seeker, to go deeper into ourselves, to help the mind to change completely before awakening takes place. Поэтому нам нужно быть искателями для того, чтобы идти вглубь своего ума и менять его для того, чтобы наступило просветление.
So the next question comes, we have accumulated billions of impressions in our mind. They may trigger at any time and causes anxiety, frustration, and tension and suffering in life. How to get rid of them? They are known as sanskaras. Вопрос, который может возникнуть, у нас есть множество накопленных впечатлений, которые в любой момент могут сработать, какие-то из них могут сработать и привести нас к стрессам, страданиям, проблемам. Эти впечатления известны как санскары, и вопрос, как же нам от них избавиться? You are listening to me. The mind, because of the sanskara, reacts or responds. It creates another impression in the mind. That is why in Eastern wisdom, we say you have to live, you have to work with the teacher again and again, again and again. Когда мы слушаем Гуруджи, то наш ум, благодаря этим впечатлениям, санскарам, реагирует каким-то образом на то, что говорит учитель. И в восточной мудрости говорится, что мы должны слушать учителя снова и снова и быть с ним снова и снова. So when we use the word, Sanskrit word, sanskara, some plus kar, kar means action, sam means equal. Слово самскара на санскрите имеет два слога, сам действие и кара это равный. So last week a landscaper came to our house and I was observing him closely. He said, here is the shrub, small trees, you know, their leaves and the branches are outside. I have to make it a circular. Here I will grow another plant. There I will trim this tree and I will put some weed killer to clean the entire front yard. На прошлой неделе в дом Гуруджи пришел ландшафтный дизайнер, и Гуруджи внимательно за ним наблюдал. Тот говорил о том, что вот здесь будет расти шраб, вот здесь я где-то подрежу что-то, где-то сделаю такую форму, здесь я посажу убийцу сорняков для того, чтобы почистить дорожку и так далее. So we have millions of impressions deeper inside. So these principles will help you to remove that is not desired. It helps you to trim that needs to be trimming. Others needs to be grown. That is the journey in the second step. Итак, у нас есть множество этих впечатлений, и эти принципы, которые Гуруджи преподает, помогут нам какие-то из качеств усилить, а какие-то, наоборот, убрать, которые нежелательны. Did you understand that? And you think, let me listen to this beer guy in one session and everything will happen. How? Кто-то думает, что он может послушать один раз этого бородатого человека и сразу все поймет, но это невозможно. Go back. Which one is greater, knowledge or practice? Снова задайте себе вопрос, что важнее, знание или практика. Hammer your mind. When the mind claims I know, journey is finished. You are in peace and happiness.
And if you are not, then... Продолжайте задавать своему уму вопрос. Если ты ум утверждаешь, что ты все знаешь, то тогда, вероятно, мой путь должен закончиться, поскольку я уже должен пребывать в мире и счастье. А если я еще не пребываю в мире и счастье, то значит, чего-то я еще не знаю. So in the journey for practice, we use three words: sadhana, upaya, abhyasa. Мы используем три слова на пути. Это садхана, упая и абхьяса. Sadhana means to leave behind what is not desired and to grab, to get attached to what is desired. Садхана означает оставить то, что нежелательное, и привязаться, и усиливать то, что желательное. Have you said something about other person? Why this guy does not understand? I have tried my heart, but he does not understand. Бывало такое, что вы говорите, почему этот человек меня не понимает? Я так сильно ему пытался все объяснить, так хорошо объяснял, но он все равно не понял. Tell me, if you are a seeker, then who is wrong? The guy who does not understand or the guy who is forcing others to understand? Если вы искатель, то тогда скажите, кто здесь прав, а кто не прав. Прав тот, кто пытается заставить другого понять, или тот, кто не понимает. The master says, why you are forcing the other to understand your point of view? Why you think you are the only one who is right? So you are wrong. Учитель говорит, почему вы пытаетесь кому-то навязать свою точку зрения? Почему вы считаете, что вы правы, что ваша точка зрения права, и вы пытаетесь кого-то в ней убедить? Если вы так делаете, значит, вы не правы. How many times you had such thoughts last week? Check yourself, then you will know you are a seeker or you are not. Сколько раз на прошлой неделе у вас были подобные мысли о том, чтобы кого-то в чем-то убедить? И если у вас такие мысли были, то вы сами сможете сделать вывод, являетесь вы искателем или нет. Mind gets obsessed with an ego sense and he's that mind says, see how crazy people are. I am so good. I am so calm. Наш ум полон эгоизма. Этот эгоизм утверждает, вот, давай посмотрим, какие вокруг все безумные люди, а какой я так хороший, такой спокойный, весь умиротворенный. So, if you are a seeker, sadhana means when any thought of anxiety, of conflict, of likes, of anger enters into your mind, first thing to throw them out. Why? They are not desire. Do you do that? Итак, садхана говорит, что нам нужно любую мысль, которая вызывает в нас беспокойство, стресс, убрать эту мысль как нежелательную. Делаем ли мы так? Did you understand? Continue the last practice that I had given you. If you do not... If you are not clear in your mind what is desired and what is not desired,
and then you practice meditation, what will happen? You practice it, you feel calm. After 2 or 3 hours, what is not desired enters into your mind. They disturb you, and then you say, this teacher is crazy, this practice is not good, what other practice I should be doing? Нам следует продолжать выполнять ту практику, которую Гуруджи нам дал позапрошлый раз. И если мы выполняем практику и при этом неясно понимаем, что мы делаем и для чего мы делаем, тогда что случается? Мы в процессе практики, мы приобретаем какое-то успокоение, затем через несколько часов к нам снова возвращаются все наши проблемы, стрессы, беспокойства, и мы начинаем сомневаться, правильную ли нам практику дал учитель, и вообще хороший ли это учитель, и вообще, может, мне другую практику нас следует выполнять и так далее. Did you understand? Поняли? Second word is upaya. When the mind continues to throw the negative thoughts in your mind that I'm stressed, who is going to help me? Now I feel reactive, I feel anger inside. So we use specific steps to remove to minimize the impact of those impressions, so that we can enter into what is desired and drop what is not desired. Следующее слово, которое мы используем, это упая. Оно означает, что когда в наш ум приходят негативные мысли о том, что мне плохо, я страдаю, у меня проблемы и так далее, то мы используем специальные шаги, инструменты для того, чтобы убрать эти отрицательные эмоции, впечатления и прибавить то, что желательное, и избавиться от того, что нежелательное. Third is known as abhyasa. Literal translation means practice, but it has an element of intense desire for self-discovery, commitment, continuity, regularity. Следующее слово, которое используем, это абхьяса. Непосредственный перевод означает практика, но в этой практике есть элемент регулярности, элемент желания к познанию, элемент приверженности и какого-то обязательства. Are you doing the last practice regularly without fail? Выполняем ли мы ту практику, которую нам дал Гуруджи, постоянно, регулярно и не прерываясь? Applies the wisdom of which one is greater, knowledge or practice. Это показывает наше понимание того, что важнее, знание или практика. You have been doing the practice regularly. You did not reach to that knowledge. It means I have to continue the practice with clarity. Если мы выполняем практику регулярно, но еще не достигли того необходимого уровня знания, это означает, что мы должны продолжать выполнять практику с ясностью и с пониманием. But your mind says, I feel bored of doing this practice. That boredom is the greatest enemy in the journey. Но ум говорит, мне уже так скучно выполнять эту практику, и это ощущение скуки, это самый большой враг на нашем пути. So something deeper inside is blocking you. What is the remedy? I should continue the practice.
что-то внутри меня блокирует. Что надо делать? Нужно продолжать практику. Our topic today is what is karma, why to perform this karma, how to do this karma, what are the different types of karma. Наша тема сегодня – это карма, какие есть виды кармы, как нам следует выполнять эту карму, когда нам ее выполнять. Karma is thought, speech and action. Whatever you think, you speak, you act is all karma. Карма – это мысли, речь и действия. Все, что мы думаем, говорим и делаем – это все карма. Is your mind saying now, I know it, go ahead. So you are like that guy who knows too much about the music. Если наш ум сейчас говорит, что я все это знаю, давайте дальше, это означает, что наш ум подобен уму того человека, который очень много знал о музыке. Did I tell you that story? Та история, которую Гуруджи вначале нам рассказывал. Sergey and Arthur was not there. Can you repeat that story, Dennis? Ну, для тех, кто не присутствовал, я еще раз повторю ее сначала. Два человека пришли к учителю музыки, один человек что-то знал уже, а второй ничего не знал, и учитель, пообщавшись с ними, сказал, одному сказал тот, кто ничего не знал, ты будешь мне платить доллар в месяц, а тому, кто уже что-то знал, сказал, ты мне будешь платить доллар каждый день. И тот последний сказал, почему так несправедливо, я же уже что-то знаю, а платить должен больше. А что учитель ответил, вначале ты должен забыть все, что ты уже знаешь, чтобы ты только после этого я смогу тебя начать учить. А это, на это потребуется много времени. А от того, кто ничего не знает, я могу начать учить сразу. Именно поэтому такая разница в цене. So those who claim they know it, they should send me more. Поэтому Гуруджи уже к нам обращаются. Если те, кто много знают о йоге и о пути искателя, должны Гуруджи платить гораздо больше. Then they start thinking, how much should I send? Should I not send? Oh, this much is good. This much is not good. You are again claiming that you know too much. I know that. Если кто-то думает, сколько мне следует платить, следует ли мне вообще платить, как мне платить и так далее, то это означает, что мы слишком много знаем. Karma is a signature of life. No choice to avoid action. As long as we live, we have to act. Карма – это как бы один из основной атрибут жизни. В жизни нет возможности вообще избежать действий. Поскольку мы живем, мы должны действовать. Пока мы живем, мы должны действовать. Are you clear? Any living species, Eastern wisdom says we have 8.4 living species. So where there is a life, they have to act. Without action, there is no life. Каждое живое существо должно действовать. Без действия нет жизни.
We all are on a computer device. That computer device is controlled by you. Мы сейчас все пользуемся какой-то формой компьютера для того, чтобы присутствовать на занятии. И этот компьютер, он находится под нашим контролем. Similarly, there is the biggest computer in the world that is known as nature. And nature controls every living species to perform action. Подобным образом существует огромный компьютер, имя которому природа, и этот огромный компьютер контролирует каждое живое существо. Did you learn how to breathe? Кто-то учился тому, как нужно дышать? Did you learn how to see, how to feel, how to touch? Или как видеть, как касаться чего-то, как No. чувствовать? Нет. It comes by the operation of the nature, except human being. Nobody has a choice to bypass this nature. Все эти элементы, они являются атрибутом нашей природы. И только у человека есть возможность обойти природу. У других живых существ такой возможности нет. Are you understanding? No animal, no living species can take over the nature. We can, as a human being, we can bypass the nature because we have a choice. And that choice comes from the intellect. Все живые существа, за исключением человека, не могут подчинить себе природу, а наоборот подчиняются ей, и у них нет выбора. А у человека выбор есть. Он может управлять природой. Do you agree that tiger is stronger than us? They can easily kill us? Все согласны с тем, что тигр сильнее человека и может легко нас убить. What makes human being to control the tiger and put them into cage? Но что в человеке позволяет человеку достаточно просто подчинить себе тигра и его упрятать в клетку? Это наш интеллект. Means I can make a choice of my thought, of my speech, and of my physical action. Это означает, что у человека есть свобода выбора, что думать, о чем думать, что говорить и что делать. Are you clear? Всем понятно? I heard recently that there was a village near the forest, and because of urbanization in that nearby that village, a tiger entered into the village for hunting. Курас же слышал недавно историю о том, что в деревне, которая была рядом с лесом, из-за того, что вокруг все застраивалось, города строились, тигр в поисках добычи зашел на территорию этой деревни. Now apply common sense. When you want to go to the restroom, you find the restroom and you go there.
you don't go to the kitchen, but look at the even the dog who is not very well trained. They can find the place of a restroom even in the kitchen, even in the bedroom. Теперь давайте применим здравый смысл. Если мы хотим в туалет, то мы найдем место, туалет, куда нужно сходить. Мы же не пойдем справлять нужду на кухне, например. Но если собака не очень хорошо дрессированная, то она может сходить и на кухне, может и в кровати сходить. We also do more or less the same thing. We see a person we don't like and we start reacting. We start becoming angry. Unwanted frustration. Why? I gave a very hard example, I'm sorry. Но мы на самом деле делаем похожие вещи, когда мы видим человека, который нам не нравится, и мы начинаем реагировать, расстраиваться. Почему мы так делаем? Honey, I say honey. Honey means I love the person. Get out of my house. What kind of intelligence we have? Дорогая, вон из моего дома. Можем ли мы так сказать? Ведь дорогая означает, что я люблю этого человека. И какой же, каким интеллектом надо обладать, чтобы так связать фразу? Have we said this thing? Но ведь люди говорят такие вещи. We might have said to our friend, our wife, our husband, our parents. Мы могли такое говорить своим родным, близким, родителям. After saying that, we sat alone, and then I said to myself, "Oh, I did blunder. I did something wrong, or I did something wrong." This is how we work in our day-to-day life and accumulate impression, and we pollute all our actions in daily life. Затем, после того, как мы это сделаем, то нам мы сядем, успокоимся и скажем себе, я вот неправильно поступил. И вот это пример того, как мы своими действиями загрязняем нашу повседневную жизнь. We are trying to find out the reason of our karma, of our action, that causes suffering to me, even as a human being, I am greater, better than all the living species. Мы пытаемся найти причину, почему так происходит, даже несмотря на то, что мы как человеческое существо находимся выше, чем все остальные живые существа. When we have a right knowledge supported, that supports my thought, my speech, my action, then what happens? The life becomes beautiful at personal level, at family level, at professional level. Когда у нас есть знание, которое поддерживает наши мысли, речи, действия, тогда жизнь на любом уровне, на личном, профессиональном, социальном становится великолепной. Are you clear? Всем понятно? So can you tell me, even I have the intellect, I can make a right choice for the thought, speech and action, and still I enter into stress, frustration, anger, anxiety, reaction, and then continue to suffer in my life. Можем ли мы ответить на вопрос, почему, несмотря на то, что у нас есть интеллект, и мы можем использовать его для того, чтобы действовать, думать и говорить правильно,
несмотря на все это, я все равно, мы все равно испытываем в повседневной жизни страдания. Why? Почему? The master says that it is because of ego sense, ego, that means I am the doer and the enjoyer. And the second reason is I am desiring fruits of an action. Учитель говорит, что есть тому две причины. Первое – это наше эго. Эго – это то, что мы утверждаем, что я есть тот, кто действует, тот, кто наслаждается. И вторая причина – это то, что я желаю плодов своих действий. So what is the solution offered? Какое же предлагается решение? What is the solution offered by our masters? That is what we are. So I'm summarizing in one way, and if you have any doubt, you can send me the questions that I will take up the next week, and or we will do the practice. Какое же решение предлагается мастерами? Если у нас есть какие-то вопросы по этой теме, то Гуруджи просит написать их в письме. И если эти вопросы будут, то на следующем занятии мы их рассмотрим. Если же нет, то будем выполнять практику. Now understand the solution. There are five types of karma in our day-to-day life. Теперь давайте поймем, какое решение. В нашей повседневной жизни существует пять видов кармы. Two types of karma we must do as a duty and responsibility. Два типа кармы мы должны выполнять как нашу обязанность, как то, что нам необходимо делать обязательно. Third type of karma, we must remove it completely from our life. Третий тип кармы, нужно от него избавиться вообще в жизни. And the fourth and the fifth type of the karma, fourth means I have done some karma wrongly. I must create a corrective measure. Fourth and the fifth. Четвертый и пятый тип кармы означает, это такой тип кармы, который, если я сделал что-то неправильное, то нужно какие-то принять меры для того, чтобы это исправить. First two types of karma must be done as a duty and responsibility. They are known as nitya karma, nimitya karma. Первые два типа кармы, нитья карма и нимитья карма, это кармы, типы карма, кармы, которые выполняются как обязанности. Nitya means daily karma, nimitya means occasional duties and responsibilities. Нитья карма – это повседневные, регулярные действия, обязательные действия. Нимитья карма – это обязательные действия, которые нерегулярный характер носят. What is duty and responsibility? Что это за обязанности повседневные? What is my duty as a guide, as a mentor? The moment you come, I should start teaching. No distraction at all. Total focus. That is my duty and responsibility. Какая обязанность Гуруджи как учителя? В тот момент, когда ученики пришли, Гуруджи как учитель начинает с полной самоотдачей и сосредоточенностью преподавать. Это и есть его обязанность. What is your duty as a seeker and a student?
какая наша обязанность как ученика и как искателя? As a student, you have lot of distractions around you, and then you say, "I have learned, but still I have a problem." Будучи учеником, у нас есть множество отвлекающих объектов, которые отвлекают наше внимание, и после занятия мы говорим, что я понял, но все равно у меня есть проблемы. Go a little deeper. I must perform duty and responsibilities. I must perform all the karma, all the actions in thought, speech, and action as a duty and responsibility. Если идти глубже, то я должен выполнять все свои действия как обязанности. Now see the benefit. You have to perform all the karma daily in your personal, professional, social, and family life. If you perform it, you don't get any reward. If you do not perform it, you are always punished. Мы должны выполнять все действия в нашей повседневной жизни. Если мы их выполняем, то мы не получаем никаких вознаграждений за эти выполненные действия. Если мы их не выполняем, то тогда нас наказывают. Punishment means anxiety, stress, conflict, problem, reaction, anger, hesitation, always working in your mind. Под наказанием понимается наше состояние расстройства, проблем, короче, все негативные эмоции, которые у нас возникают в них. Why we say it is duty and responsibility? I must do my duty and responsibility in my personal, professional, social, family life. Все, что я обязан выполнять в моей повседневной жизни, в обществе, в семье, на работе, это все обязанности. You have to listen to it again and again to understand, but let me give you an example. Чтобы понять, нужно слушать снова и снова, но Гуруджи приведет пример. A woman working in Tiffany, you know Tiffany jeweler, it is famous all around the world. It comes from US. Женщина работает в какой-то ювелирной фирме или в сети ювелирных магазинов Tiffany. Я Beautiful. знаю. She is in as the chief executive working in that company. И она работает там каким-то топ-менеджером. She had been my student. One day she called me around 11 p.m. in the night. И эта женщина учится у Гуруджи, и однажды она ему в 11 часов вечера позвонила. What should I do to my daughter? I bought a car for her. I am paying all her school fees, college fees. And I saw her car. When she returned, I saw her car is burnt with the cigarette butts in the front and the back. I don't want to pay any money for her car, and I will not be paying any fees for her school. И она позвонила, и она Гуруджи спросила, что мне делать в такой ситуации. У меня дочь, я плачу за ее институт, за
все ее расходы оплачиваю, купила недавно ей машину, оплачиваю расходы по машине, а вчера она вернулась, и на машине видны следы сигарет, потушенных о капот, там сзади, спереди. И после этого я не хочу больше ничего платить, не хочу больше как бы никакие ее расходы оплачивать. I asked her, you have already made a decision, then why you are calling? Гуруджи спросил, ну если вы уже приняли решение, то зачем тогда звонить мне? What is your duty as a mother? Какая ваша обязанность как матери? As a mother, you are earning money, you have the resources. Why you gave birth to your daughter? Did anybody tell you? And if you have given a birth to a daughter, it is your duty as a mother, if you have the resources, to continue to pay for her car and also for her school fees. Ваша обязанность как матери, это если у вас есть ресурсы, если вы уже родили свою дочь, то вы обязаны эти ресурсы использовать для того, чтобы оплачивать расходы вашей дочери, включая ее образование и так далее. Look at the principle that I must perform nitya karma as a duty and responsibility. If I do it, I will not be rewarded. Get the degree, she will start earning the money, she may return the money to the mom or not. It's totally different. But as a duty and responsibility, I must perform my karma towards my family, personal, professional, social life. Карма должна выполняться так, как если бы мы не ожидали никакого вознаграждения за нее. But why she got upset? И эта женщина должна, и мы тоже, мы должны выполнять все действия так, что мы не ожидаем за них никакого вознаграждения. Но почему она расстроилась? Because of her ego sense and desire for the result, desire for the fruits of her action. Она расстроилась, потому что из-за своего эго, из-за того, что она хотела плодов своих действий. Do you understand? If my mind keeps moving on the desire for the fruits of an action, and keeps an ego sense that destroys my duty and responsibility, and then I am stressed. Если наш ум сосредотачивается на плодах действий и включается наше эго, то тогда у нас возникает стресс и беспокойство. Are you understanding, Arthur? Nitya karma and the naimittya karma, these two types of karma must be done as duty and responsibility. When you do it as a duty and responsibility, there is no ego sense, there is no desire for the fruits of an action, and your mind is free. Нитья карма и нимитья карма, ее следует выполнять как обязанность без эго и без желания плодов действий. Если мы так будем делать, то тогда ум будет свободен. Are you getting it? Я понимаю. You have to listen to it again and again to get the essence. From today, check what is your duty and responsibility. Do it, forget it. You are not going to get any reward, but you will prevent your life to enter into anxiety
duality, conflict, problem, reaction, anger. С сегодняшнего дня нам стоит выполнять все действия нития, нимития кармы так, как будто бы мы не ожидаем никакого результата от них. И если мы так будем делать, то тогда мы не позволим в свою жизнь войти стрессу, страданиям, беспокойствам, гневу и так далее. Are you getting it? See the other side. That same woman, if she does not pay, even when she has the resources for school to her daughter, she doesn't buy a car for her daughter, what will happen? What will people say in the society? What kind of thought she has to face every day? Посмотрите на ситуацию с той женщиной. С другой стороны, если бы она не платила за образование своей дочери, если бы она не купила ей машину и не оплачивала ее расходы, имея на все это возможности, финансы, то тогда что бы о ней говорили в обществе, что бы о ней думали люди? Do you understand? Did you understand that? You wake up in the morning. What is your duty towards yourself? Are you lazy to go to the restroom? You will create problem to your system. Если мы просыпаемся и нам лень сходить в туалет, то что тогда произойдет? Мы создадим для своего тела проблему. What is your duty towards the body? Eat to live or live to eat? Какие наши обязанности по отношению к нашему телу? Это кушать, чтобы жить, или жить, чтобы кушать? What is your duty towards your honey or mother or father or friend? To speak softly or to react or to fight? Let me perform my duty and I am happy in the family. I'm happy at office. I'm happy outside. Какие наши обязательства по отношению к нашим любимым, к нашей семье? Нам нужно выполнять все эти обязательства и быть счастливыми. Are you getting it? If someone fires you with their ego sense, what should I do? I check whether I'm performing my duty and responsibility rightly, then I need not to worry. I need not to enter into any fight with anyone. I save myself from a lot of challenges in day-to-day life. Если, например, меня кто-то уволил, что я должен сделать? Я должен проанализировать, выполнял ли я все свои обязанности надлежащим образом. Если так, то тогда мне не стоит об этом беспокоиться. И тогда если я буду так рассуждать, то я себя спасу от множества проблем в этой жизни. I'll invite, if you have any doubt, any questions. It simply means I should, while performing any karma, I should drop ego sense, desire for fruits of an action, but I should focus on the karma, the action. Whether I'm thinking, I think consciously and rightly.
whether I'm speaking, I should speak rightly and consciously. Whether I'm performing karma, physical action, I should do it consciously and rightly. As a duty and responsibility, these are the two types of karma. Итак, любое действие, которое я выполняю, я должен выполнять, не желая его плодов и избавившись в нем от эгоизма. И сосредоточиться нужно на самом действии, а не на возможном результате. И если я думаю, то я должен быть полностью осознавать то, о чем я думаю, и думать правильно. Если я говорю, я должен полностью осознавать то, что я говорю, и говорить правильно. И если я что-то делаю, то я должен полностью осознавать, что я делаю, и действовать правильно. Так, таковы. Now ask me. Теперь можно задавать вопросы. Ну, не знаю, насколько это вопрос, просто мысль вот такая пришла. Хотел обратную связь от Гуруджи получить. Но вот бывает, когда начинаешь делать какое-то действие, то есть если у тебя внутри какие-то негативные вот ощущения, там страх, неуверенность, что-то такое, то и результат как бы всегда, ну, чаще всего хуже получается. А наоборот, если начинаешь что-то делать с хорошим настроением, с уверенностью, что у тебя получится, то и результат в итоге чаще бывает, ну, намного лучше, там, быстрее, ну, в общем, по разным категориям. То вот как вот это вот соотносится с эго, когда мы смотрим вот на действие, как на чистое действие, без, ну, в общем, как на чистое действие, вот. Not quite a question, but rather a thought that Arthur wants to run by you to know your opinion. When we start an action with positive attitude, with positive feeling, then the action comes out better. And when we started with fear or frustration or some negative attitude, then the result is worse. So how does it correspond to the notion of ego in action or the absence of ego in action? Fear, frustration, anxiety, reaction are the children, sons and daughters of ego sense and mind running after the fruits of an action. Страх, раздражение – это все дети эго. И дети ума, того ума, который бежит, стремится получить результаты действий. So you are hiding your ego behind, and you say, I am doing action with negative emotion. Crush that ego. Fear is gone. Anxiety is gone. Reaction is gone. То есть за этим чувством страха или неуверенности стоит эго. Это эго нужно раздавить, и тогда и страх, и неуверенность, и нищета. Why should I be scared teaching you when I'm seeking appreciation from you? Who seeks appreciation from you? Who is working behind? Ego. At the same time, I'm seeking appreciation as a fruit of my action. So I'm scared all the time teaching you. Если Гуруджи, например, в процессе обучения будет искать одобрение нашего,
кто ищет это одобрение? Это одобрение ищет его эго. И это означает, что если он, например, не получит от нас одобрение, то у него, то есть у него возникает страх, что он не получит нашего одобрения. And when that ego sense is there and seeking the fruits of an action, understand clearly the fruit of any action is always in the future. Action is in the present. I don't pay attention to the action in the present. My mind is moving to the fruits of an action that is in the future, supported by the ego. Then I am not performing my duty and responsibility here and now. Также всегда помните, что плоды действий находятся в будущем, а само действие находится в настоящем. И если ум не сосредоточен на настоящем действии, а сосредоточен на эфемерных плодах, которые где-то там когда-то будут, то тогда он не может выполнять действие хорошо, и из-за этого возникают проблемы, страдания, беспокойство. Did you understand, Arthur? Where is the smile? You have next question. Okay, ask me. Да, у меня тогда второй вопрос появляется. А вот ну, про плохие эмоции там, да, понятно. А про хорошие, вот когда ты уверен и наоборот с хорошим настроением, это тоже как эго, ну и как бы негативно, или это наоборот хорошо? Okay, he understood the first part of his prior question about the negative emotions like fear and frustration, but what about the positive emotions? When you start the karma with positive attitude, with encouragement, with So where is the problem? Why you are asking this question? Ну, здесь вопрос вот именно как эго, ну вот не взрасти, типа вот когда ты такой уверенный, классный, ну вот как бы вот про это, наверное, больше. So the question is how not to grow your ego with this attitude of so you have so much hopes that you will perform the action very well and that you're very encouraged and then your ego grows on this. There are two parts of this question. One is how ego sense is created so that we can prevent it. That we will take up in the next week. Remind me. First part, focus on the action and the karma. Forget about the ego sense and forget about the result that will come in the future. Focus only on the action part. What will happen? Your mind will become creative. It will remain calm. Naturally, it will remain happy. You will keep smiling and performing the karma. Ну, здесь две составляющие. Первое это как вообще возникает эго, откуда оно берется, и нам следует напомнить Гуруджи этот вопрос, чтобы он его в деталях осветил на следующей неделе. Но на самом деле ответ на этот вопрос такой, что нужно сосредоточиться на самом действии. И тогда это действие будет выполнено наилучшим образом. Tell me, were you listening to me with an ego sense? Скажите, мы сейчас имеем какое-то эго, слушая Гуруджи? What was your goal? Listen to this guy attentively to maximize my knowledge. That was your goal. Наша цель здесь это слушать как можно более внимательно этого человека, учителя, для того, чтобы
пополнить свое знание. Вот это наша цель. Are you looking to me with an ego sense? Смотрим ли мы на Гуруджи с чувством эго? Does your mind say, look at this beard, gray, white beard guy, I have black beard? Did you have that kind of a thought? А у кого-то возник такой вопрос, что вот у этого мужчины белая борода, а у меня черная. So, karma. Karma is being a good listener. That is all. When you are a good listener, that is also a karma. And then everything falls into the right place. You need not to think of the ego sense. It is not there. Наша карма – это быть хорошим слушателем. Когда мы являемся хорошим слушателем, то там нету места эго. When you don't smile, you have an ego sense. When you keep smiling. Тот, кто не улыбается, у того огромное эго. That ego sense, you know, holds you, binds you. When it holds and binds you, then we are upset, then we are anxious, and that anxious and being upset hides the peace and the calmness that is already present in you. Наше эго сдерживает нас, оно нас поддерживает в расстроенном состоянии, и это состояние, оно скрывает от нас нашу истинную природу. What ego you have going to the restroom or driving a car or eating food? Tell me. Есть ли какое-то эго у нас в процессе похода в туалет или приема пищи или вождения машины? You don't have that ego. Now tell me, you eat food and I come to you and you say, don't disturb me, I'm digesting my food. That is ego. А теперь представьте, что вы поели, а к вам в гости пришел Гуруджи, а вы говорите, не мешай мне, я сейчас перевариваю пищу. Вот это есть эго. Come on, it is the digestive system that is going to digest the food. Why you take the burden? Ведь на самом деле это наша пищеварительная система будет переваривать нам. Не стоит брать ответственность за этот процесс. Why should I take the burden? Focus on me. Listen to me attentively. Let me tell you, give you in the beginning, and let me speak with my understanding, with the right knowledge. You understand, it's your benefit. You don't understand, it's your problem. Why should I take an ego? Why should I seek an appreciation from you? Здесь нет необходимости ни в каком эго. Если Гуруджи говорит, мы его слушаем и получаем от этого пользу. Если мы его не слушаем, то Гуруджи от этого ни хорошо, ни плохо. У него нет цели от нас получить какое-то одобрение или наоборот порицание. I've been talking and talking for the last almost now 35 years. Those who do not want to understand, they will not understand. Гуруджи уже на протяжении последних 35 лет учит, говорит, и те, кто не хотят понять, они не поймут.
Any more question? Еще вопрос. Гуруджи, коли, наприклад, хтось із близьких людей починає в якийсь момент проявляти в мою сторону агресію, ну, в мене зараз така ситуація склалася з подругою, я відсторонилася і, ну, якби відпустила її, але вона все время намагається повернутися і мене якось зачепити, якось нанести мені якусь шкоду. Як мені діяти? Як мені це можна розцінити? When someone close is expressing aggression, she withdrawn, originally she withdrawn to avoid that aggression from that person, but that person comes back and tries to again to express somehow aggressively towards her. So how should she behave? First thing, that when I see the aggression in other person towards me, that comes from hidden ego in me. Перше, якщо я бачу якусь агресію по відношенню до себе, то це перш за все означає, що в мені, глибоко в мені, є тонке его. Your duty and responsibility. What should be your duty and responsibility? Tell me. Ні, що мені необхідно робити? Мені необхідно виконувати свої обов'язки. Які в даному випадку мають бути обов'язки? Thousands of times when I see the other person is wrong and they are tough on me, they are reacting, I say to them, I am extremely sorry, I did the mistake, it will never be repeated again, that is my duty towards that near and dear ones. Why? I want to end completely that event and incident. Finished. Stop. Тисячі разів Гуруджі сказав, що він був неправий або проявляє якусь до нього агресію. Гуруджі вибачається і каже, я ніколи більше так не буду діяти. І навіщо він це робить? Перш за все для того, щоб в ту ж мить покласти край цьому цій проблемі. Поняла. Дякую. You are dear to me. You come and you react, and then I realize what is my duty. I'm sorry, Oksana. I will not do it again. I promise you. What I'm doing, I'm performing my duty without hesitating myself. Ні, коли Гуруджі каже, я вибачаюся, Оксана, я так більше не буду робити, що Гуруджі в цей момент робить? Він виконує свої обов'язки для себе, по відношенню до себе. Аргумент, unnecessary argument and rationalization comes from hidden ego. Коли ви намагаєтесь щось довести, і ви доводите це, ну, це не є необхідно доводити, але ви намагаєтесь це зробити. Це є ознакою з внутрішньої. When my crazy head says you are wrong, that is also a hidden ego. What the, why should I say you are wrong or right? You live your life. Let me do duty towards myself. Let me remain happy. Thank you. Або якщо ви кажете, що хтось не правий, чому це також ознака егоїзму? Чому вам слід це казати? Хай людина поводить себе так, як вона поводить, і ви можете бути щасливі сама по собі.
Я зрозуміла. Да. When you ask a question, you can debate with me because it has a goal. But unnecessary argument. If someone is engaged in that unnecessary argument, fulfill your duty towards yourself. I don't want to harm myself. I don't want to enter into unnecessary reaction and anxiety. So what is the solution? I'm sorry. Please forgive me. You are wonderful. You are always right. I appreciate you. Thank you. Done. Finished. Якщо це формат дискусії, наприклад, з вчителем, то ви можете висказати свою думку, ви можете навести якісь аргументи, це правильно. Але якщо ви аргументуєте лише заради аргументу, лише заради того, щоб когось переконати, і це не є необхідним в ситуації, то після цього робити просто вибачитись, сказати дякую, і дозволити тій людині чинити так, як вона хоче, і в цей же самий момент продовжувати бути щасливим. Угу. So understand this, listen to it again and again and ask me how the ego is created. Arthur, once we know how the ego is created, then you will realize that what a funny life is without ego. Нам нужно понять, как возникает это эго, и когда мы его поймем, то мы также поймем, как хороша эта жизнь без эго. Okay, so do it. Continue the practice. We will pick up the half of it next week. Продолжаем практику. Мы продолжим на том, на чем мы сегодня остановились, в следующий раз. Good. Good. Thank you very much. Thank you, Guruji. Thank you, Guruji. Все. Всім дякую за спільно проведений час. Гарного вечора. Oh, we are still there.